Спор. Ну, все бывает. Продолжим тему, <laughs>, ту, которую закончили в зависшем эфире. <laughs> По поводу остановки войны. Я сказала, что я не политик, я не знаю, как ее правильно закончить. И если мы, да, вот возьмем истории, то есть сейчас мне будут говорить, что война войны они бывают периодически да там постоянно там или еще что-то а я считаю что эта война должна закончиться а только к сожалению хлопцы три, которых уже не вернешь просто не вернешь и сегодня мне начали писать люди о том, что сейчас начали искать полномасштабно. Добрый вечер, Леночка. Полномасштабно искать ребята, которые в СССР. Просто сейчас такие силы на это направили. Почему? Мне тоже интересно. Кто же видел, кто не видел, что есть официальная информация, о сколько у нас находится от 45 до 60 лет. Это менты, которые, которые в запасе, военные, которые в запасе, да, которые пенсионеры. Ну, а кого? А гражданских. Почему-то мусора, которые всю жизнь брали взятки, которые фальсифицировали дела. Военные, которые всю жизнь ни хера не делали, получали зарплату, а там еще где-то отмывали, продавали, там еще что-то. Решили, что гражданские люди их могут защитить. Почему-то у нас сложилось такое, к сожалению, мнение. И я вам хочу сказать, во многом вот этом хаосе э, мы виноваты сами, а мы виноваты, потому что молчим. Если кто помнит, что женщины, которые пришли отбивать своих мужей, это было недавно небольшой репортаж ЦК, всем им вручены педозра, всем э, 114, как вы думаете, по я? 114, час 1, по Я вам хочу сказать, Единственная эта статья, где не раскрыта, какие? Не раскрыта в чем? Немая не субъектив, не объектив. Немая не субъективной стороны, не объективной стороны. Единственная статья, по которой вообще не ясно, но единственная статья, за которой есть срок. Вот я посадили за правду. И неправду. Правда у каждого Своя, а истина едина. Вот тебя посадили за истину. Вот тебя просто посадили за истину и все. Решили тебя избавиться, закроют рот и все. Вы же прекрасно понимаете, что шив мне вот эту статью, ну, они долго думали, да, вот там, эти гниды позорные, что мне пришить. И они решили мне пришить ч. 1 ст. 14,1.1. Ну, почему? Потому что, если кто помнит наши эфиры, мы не только делали акцент «Добрый вечер, Греса" акцент делали это на ТЦК там, ну, и мусоров. Мы ну, акцент делали. Это ЖКХ, это школы, это там э, разрахунковые рахунки и так далее и тому подобное. То есть очень много, можно сказать, что были, это было все направление. Поэтому решили закрыть. Мало того, что обучались и давали соответствующую информацию людям, то есть делились. А вы представьте, Разбудить стадо. Как это? Там есть свои пастухи, а тут решил какой-то новый пастух прийти и разбудить стадо, которое принадлежит другому пастуху. Ну, давайте по-честному. Кому бы это понравилось? Я вам хочу сказать.